Привет, еду с дачи. Вчера плюс 30, сегодня плюс 15. Погоды нету, дожди нальет. Вот так вот бывает. Приезжал, короче, этот, который камин смотрит. Ну, как бы чистить камин. Трубочист, короче. Да. Стоило, когда мы камин поставили, наверное, года 4 или 5 назад. Вот. Стоило 18 евро. Сейчас стоит 39 евро. Чтоб пришел, камин почистил. Это что-то, блин.